в існуючому правовому полі місцевими громадами, легалізація нацради або, Національної ради або Євромайданів і в переговорному процесі вплив на легітимізацію, перебрання правова легітимізація, інформаційна легітимізація. І третій пункт це перебрання на себе функції охорони громадського, чи не а участь в охороні громадського порядку. місцевими структурованими самоорганізованими силами. Я, если можно, я из Бердянска, не Роман, тоже мы на Майдане, так что, знаю как бы настроение между палатками. смотрите, в палатах люди все сидят, обсуждают о том, что надо ну, как бы объединяться, требования у них, понимаете, не такие, как нам политики говорят, а люди хотят, чтобы все политики пошли в иллюстрацию, чтобы вернули заводы, которые украли, чтобы вернули нефть, газ. То есть, ну, люди хотят досидеть до этого. да, нет, мы как-то это просто установили конституционное Да. Теперь, значит, смотрите, я занимаюсь тем, что я со всеми разговариваю и хочу это все объединить в одну большую силу на Майдане, потому что никто уже не верит политикам сидеть тут неделю для того, чтобы в воскресенье посмотреть итоговый выпуск новостей за неделю, уже люди устали. Поэтому я считаю, что нам нужно объединить Майдан с требованиями. То есть среди палаток, разбиться можно группы, взять, вот, объединить Майдан с требованиями. Дальше. Переименовать Майдан наш Евромайдан. В украинский Майдан Едности. Тем самым мы разоружим Януковича, потому он не сможет створить антиукраинский Майдан разъедности. Понимаете? Дальше. Есть сайт, который, в принципе, уже готов, у на серверах за границей, который мы можем просто осветить. Там люди, он, он ничего не навязывает, там просто люди между собой будут вот состыковаться, общаться, делиться досвидом, делиться на группы и так далее. Он на сегодня уже должен быть готов. Через этот сайт мы будем делать координацию, координацию D и обязательно должен какой-то быть колл-центр или телефон, где люди могут звонить и узнавать, что делать и как делать. Теперь убрать нужно флаги партии с Майдана, потому что в западно-восточная часть Украины никогда не приедет на Майдан, если тут будет фотография Юлии Тимошенко. Я не говорю за всех, я говорю за там, 50 или 40 процентов, которые ну, у них, нас просто, понимаете, зомбировали, эту массу людей зомбировали, что это плохие воры, там, украли газ и так далее. Поэтому это тактический ход, который разрушит партию регионов. Дальше. Да, волонтеры, смотрите, на местах значит, сделать надо базу волонтерских организаций, которые там Красные Кресты и так далее, которые готовы разносить листовки лично по почтовым ящикам. Вот. Мы должны, значит, всех скоординировать, все Евромайданы, допустим, в Киеве, пусть будет пресс-центр какой-то, я не знаю, там, где мы будем выдвигать, ну, листовки, макет ее, раскинули на электронке, ну, все, кто на Майданах, в основном, это частные предприниматели. По 200-500 гривен люди скинулись, на своих принтерах распечатали кучу листовок, которые мы можем разносить уже. Это уже я об этом говорил еще месяц назад нашим политикам, но у них свои игры какие-то. Дальше. Да, да. а, Створитный комитет на Майдане для расследования, то есть сделать комитет народного самозахиста на Майдане, предстояльный из которого состоит из народа. И этому мы его зарегистрируем, пусть там будут учредители, хотите вы все туда запишитесь. И этому комитету будет поручено народом сделать встречи комиссии по расследованию всех преступных действий, господина Януковича, Азарова и так далее. И мы, значит, сделаем, опять же, на этом сайте, мы будем собирать информацию, у людей отжимали визы где-то там, какие-то вот эти все факты, мы все это будем расследовать, потому что просто так это нельзя оставить, это как бы беспредел. Вот такое мое мнение. Значит, сухие сухий зал, как Роман, это то, что касается нашей темы. Еще одна, один напрямую на реализацию слова громадскости, шляхом на себя функцию захисту прав и расследования коррупционных, Е корупційних дій насильства узрупації влади. А це в першу група. Ну, це, так, це просто додатково. І того у нас вийшло чотири. По першому пункту, у нас вийшло за досвідом чотири напрямки легалізації впливу і збільшення впливу, в існуючому правовому полі, впливу е громадськості громади на владу. Так? Е тепер е ми можемо зараз. Е я можу це голоса ще раз вам оголосити і ми можемо це проголосувати. І перейти я пропоную три питання останні, об'єднати в одне, тому що все це стосується структури влади, так? починаючи від конституційної кризи, і закінчуючи дисбалансом е, не тільки між гілками влади, а й дисбалансом владної вертикалі, е, тобто місцеве самоврядування затиснути, яке є основою народої влади. Тобто ми об'єднаємо ці всі три питання. У нас є юристи, конституціоналісти, вони нам розкажуть, чим конституція від основна е конституційного влада відрізняється, і ми з вами е зможемо з цього зробити досі. Домовилися такий порядок? Значить, По-першому, питання: е голосувати будемо? Ні, поки ні. Я думаю, піс... Піс... Після, ні. Ще в, кінці, в кінці, після того, як